Всем привет! Заказали вот такой вот домовент. Так у него и название прям домовент. Пришел вот в коробочке такой. Вот. Старый у нас уже еле раскручивает слабо, и плюс к тому гудит. Там где-то пошло все наперекос. Паспорт. Сам домовент и крепление. Так. Значит, вроде бесшумно работает этот. Крутишь, и даже чуть чувствуется тут уже воздух. Сейчас будем устанавливать. Значит, в чем тут его особенность? Вот. Он вот тут вот крепится. Вот тут вот, видите? И надо быть аккуратным, чтобы не вырвать его, не сломать крышку. Надо аккуратно тут открутить. Открутили. Теперь можно аккуратненько снимать. А хотя зачем я его снимаю? Но мы его все равно снимем, так как вот эта сетка абсолютно не нужна, так как уже опыт есть. Вот она только пылью забьется, и все. Вот такой вот болтик. И аккуратненько снимаем. Видите? Итак, наш домовент разобранный. Значит, система тут, чтобы не выпадала. И вот тут, чтобы оно шло. Ну, в общем, система, будем говорить, не очень. Вот, просто натягивает, клацает, и все. Включила, выключила. Вот, выключатель такой. Не знаю, конечно, мне не очень такой нравится, но тем не менее. Сейчас будем ставить сюда. Тут мини такие отвертки. Вот. Видите, какая у меня маленькая. Тут только нужна маленькая отвертка. Вот это вот уже разобрал, раскрутил. Такой он грязнуля. Сейчас на новый посмотрим. Вот это вот крышка с него, со старого. Сейчас новый. Вот, а-ля. С первого раза закрутил, а тут уже крутит, тарахтит, ну такое, еле закручивает, раскрутить не может. Ну 10 лет тот проработал. Выключился. Включаем. Все вроде работает, все нормально. Кому понравится такой домовент, тоже можете заказать, я ссылочку оставлю под видео. Все, в принципе, всем пока.